10 минут этого. Давай. 1, 2, 3. Что? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Окей. 4 собака. 1, 2 3, собака. 5, Ксюш. 6, 7, 8, 9. 10. 7 меняем с двойкой. Окей. Ой, боже. 1, 7. 3, Собака. 5, 6, 7, 2. 8. Так, я не поняла. Все верно. Ну да. А, да, все правильно. 9. 10. Окей. 1 меняем на кроссы. Кроссы. 2. Ой, 7. Ой, блядь. Кроссы. 7. 3. Что там было? Собака. Блин, у меня все, мозг сломан уже, все. Хорошо, собака. 5. 6. 2. 8. 9. Кроссы. Однерка же была на кроссы. А 10 что? Ничего пока. А, хорошо, 10. Так, ну давай 10. А, ты говори, да, что? 9 меняем на синий. Хорошо, я уже забыла все. Кроссы. 2. Нет. А, хорошо, кроссы. 7. 3, Собака. 5, 6. 2, 8. 9, 2, 3, я не знаю, что. Синий. А, синий. 10. Ужас, ужас. Так, 10 меняем на Третьяковку. Нормально. Нормально. Кроссы. 7, 3. собака. 5. 6, 2. 8, Синий. Третьяковка. Я уже все забыла. Тройку меняем на водопад. Кроссы, 7. водопад. 4. Нет. Собака. Ой, кроссы, 7. водопад. Собака. 5, 6. 2. Все. Подожди. Что там было? Ужас. Девятый синий. А восьмерку? Мы меняли восьмерку? Блин, я не знаю, у меня вообще, я все уже, у меня мозг сломался. Я так понимаю, это сказочка конец? Да, или всё? все, мне кажется, Третьяковка заканчивает. Пока. Бай.